Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас новая посылочка. Прибыла она к нам из Нидерландов от довольно новой и интересной компании Allokakok, которая занимается новыми такими интересными вещами, как кабеля, как тройнички, переходнички. Сейчас вы все это подробнее увидите. Я ее уже предварительно вскрыл. Вот что у нас было в этой посылке. Как видим, достаточно большой набор, достаточно хорошо упакован. Вот, во-первых, был довольно плотно упакован, а во-вторых, вот пена, пролит что-то там тоже спасает посылку от повреждений, хоть почта ее, как видим, не пощадила. Футбол играли. Давайте сейчас отдельно перейдем, наверное, к каждой части. Первым у нас пойдет самый маленькая коробочка. Это универсальный Power USB кабель, который, как Змей Горыныч, содержит Apple Lighting, Micro USB и Mini USB. Вот такая вот упаковочка. 871 это производитель, это Нидерланды. 80 сантиметров. На выходе держит, ну и пропускает 5 вольт и до 200 миллиампера. Вот он упакован довольно такой приятную штучку. В принципе, можно его использовать как такой кабель для путешествий. То есть, закрепили, куда-то кинули. И не имеем проблем с подключением разных гаджетов или зарядки их. В текстовом обзоре я уже показывал и покажу, что все порты рабочие. Максимальный ток, через который мы пропускали, сейчас я вам покажу. Так, как видим, подключили 1 ампер. Стараюсь вот так. Подключаем 2. Ну и вот 1,77. В принципе, кабель через себя пропускает. Довольно неплохо. Вторым в обзоре у нас появляется PowerCube Original USB. Это победитель Red Dot Award 2014. Смысл заключается в том, что когда в удлинитель, допустим, мы вставляем что-то типа, сейчас, секунду, вот такого вот устройства, то мы занимаем сразу 2 порта. То есть, грубо говоря, 2 устройства с такой вот вилкой, и все занято. Этот куб призван такую проблему решить. Плюс, почему он еще имеет 2 USB порта на выходе. Давайте его затестируем. Еще один небольшой несомненный плюс, это что мы, допустим, тот же телефон можем положить сверху. Если у вас дома нет детей, кошек и шиншилл, то можно положить. PowerCube. На одном, как видим, фишечка компании — это скошенный такой вот уголок в кубе. И на одном из бочин, на одной, так сказать, на одной из граней 2 ампера и 5 вольт. Вот как принцип работы, грубо говоря. Вытаскиваем, вставляем, подключаем. Внутри есть защитные, так сказать, даже не знаю назвать их правильно, шторки, не шторки, защелки, как бы, вот вы видите, да, которые детям не позволят засунуть там гвоздь, вилку. В принципе, ну, то есть это сделать надо с большим усилием, так скажем. Давайте вот, видите, как они расположены под разными углами. То есть эти так. То есть вот как вам надо, так вы их и располагаете.
Берем стандартный удлинитель. Сейчас запутался. Ну и, допустим, проблема. Вот раз. Сюда же мы вставляем. Это уже будет вот так. Ну и, соответственно, 4 девайса мы сможем так вот вставить. Давайте проверим, выдержит ли USB у нас 2 ампера. Так, даем нагрузку 1, даем нагрузку 2. Как видим, 1,99, 2 ампера тянет. Давайте подключим на 1 ампер и что-то еще. Итак, тесты. Подключено 2 телефона, вернее, телефон и планшет. Вот планшет у нас откидает 1,43 ампера. Возьмем нагрузочное сопротивление. Проверим, чтобы оно было на 1 ампер. Очень горячее. Так, как видим, горит зелененький. И просадка, ну, чуть-чуть есть. На 0, на 0,4. И включаем 2. То есть уже будет тогда общее 3,4. Видим, просадка довольно большая, и тестер начинает мигать, что вольтаж тоже ушел меньше 4,5. Так, вольтаж 4,81. Поэтому все-таки, в принципе, 3,5 ампера он не тянет. Хотя, думаю, что где-то в районе 3 может и вытянет. 1,8, 1,8. Наверное, нет. А вот где-то 0,8 и 1,4, как вот мы сейчас ставим, то должен вытянуть. Проблем никаких нет. Посмотрим, что спрятали буржуины от нас внутри, если сможем раскрутить эту звездочку. Как видим. Итак, выкрутив 4 довольно длинных болта, мы добрались до внутренности. В принципе, как видно, провода, даже вот идущие отдельно на USB, довольно толстые. Туда, ну, на этом ребята, конечно, не поскупились. Идущие провода, все конденсаторы вроде как на месте. То есть довольно все в герметике и все пропаяно. То есть знающие люди схемотехники, надеюсь, поймут. Но для меня основополагающим это наличие на месте всех элементов является фактором, и толщина проводов. То есть тут с этим все в порядке. Ну и далее вот посмотрите внутри, как устроен сам куб. К сожалению, тут надо его полностью, чтобы разобрать. Тут я даже, честно, сейчас не представляю как, но сейчас разберу. Так, ну вот я его собрал. Что еще отнесу к плюсам? Это вот если у вас есть маленькие дети, да, как видим, я не могу отвертку сюда засунуть. Мне мешают, как бы, называемые эти шторки. То есть безопасность превыше всего. Ну и собираем обратно. Ничего не трясется. Вот такой вот кубик Рубика. Ну и, соответственно, имея в запасе еще один такой вот кубик Рубика, вы их можете вставлять вот так вот, да, и делать свой удлинитель, какой вам нужен, скольки портов вам надо. То есть в бок, вправо, влево,
Ну и смартфон тоже, вот, допустим, воткнули в розетку кабель, положили смартфон. Смартфон у нас. Так что, друзья, в принципе, могу смело рекомендовать к покупке такую вот интересную и элегантную, даже не побоюсь этого слова, вещь. Спасибо за внимание, подписывайтесь на канал, будет много интересного. Всего хорошего, задавайте вопросы. До свидания.